også lige blev ret ambitiøs, og at det er råd i stedet napræsne, i hvad det er glupes i nysjæsne, og hvad jeg nok jeg priznajus. Мне не к лицу и не по летам, пора мне быть умней, но знаю по всем приметам, полез любви душе моей. Без вас мне скучно, я зеваю, при вас мне грустно, я терплю, и мочи нет, сказать желаю, мой ангел, как я вас люблю. Когда я слышу из гостиной ваш легкий шар и платье шум, и голос действенный, невинный, я вдруг теряю весь свой ум. Вы улыбнетесь, мне отрада, вы отвернетесь, мне тоска. За день мучения награда мне ваша бледная рука. Когда за пяльцами прилежно сидите вы, склонясь небрежно, глаза и груди опустя, я в умиление молча нежно люблю с вами до дитя. Сказать ли вам мое несчастье, мою ревнивую печаль? Когда гулять порой в ненастье, вы собираетесь вдаль, и ваши слезы в одиночку, и речи в уголку вдвоем, и путешествия в обочку, и фортепиано вечерком. Алина, жальтесь надо мною, не смею требовать любви. Быть может, за грехи мои, мой ангел, я любви не стою. Не притворитесь, этот взгляд все может уродить так чудно. Ах, обмануть меня нетрудно, я сам обманываться рад.